Мы начали работу с ранеными в АТО, и не только с ранеными, с участниками в АТО в городе Винницы на базе военного госпиталя. Необходимость Появилась необходимость работы такой, так как неподготовленных специалистов недостаточно было, и мы не рассчитывали, что будут военные действия, и достаточно большое количество людей, воинов пострадали от ранений и имеют психологические травмы. Поэтому группа психологов, психологов города Винницы решила создать вот такую службу поддержки раненым и участникам АТО. То есть это может быть и, как и работа в госпитале конкретно с ранеными людьми. Это и форма работы и может быть и индивидуальная, и групповая. И также подготовка воинов, которые только направляются в зону АТО. То есть это организация тренингов, обучение методам саморегуляции самоконтроля, уже улучшит, конечно, состояние, психологическое состояние бойцов.